Сегодня до зари встану, по-широкому пройду полю, что-то с памяти моей стало, Все, что было не со мной, И дождинки по щекам палы, Для вселенной двадцать лет мало, даже не был я знаком. Обещавшим я вернусь в маха, А степная трава пахнет горечью. Молодые ветра зелены, Просыпаемся мы, и грохочет над полночью. То ли гроза, то ли эхо прошедшего войны. Обещает быть весна долгой, ждет отборного зерна башня. И живу я на земле доброй, за себя и за того парня. Я от тяжести такой горблюсь, но иначе жить нельзя, если Рабочет на Ми сьогодні сповнені якогось тривожно трепітного відчуття юрочистості, урочистий мітинг з нагоди святкування 70-ї річниці великої перемоги у Другій світовій війні. Оголошую відкритим. До слова, запрошуємо. Сдаючи обов'язки голови селищної ради Тетяну Миколаївну Ступнік. Дорогі визволителі та ветерани, шановні мешканці селища та гості, щиро вітаю вас з Днем Перемоги. 79-річчям перемоги у Другій світовій війні. Дуже багато часу пройшло з того незабутнього травня 1945 року. Бажаю від міського здоров'я! Родинного благополуччя, мирного неба і життя. Дякую. Надається генеральному директору Днепровский крахмалопатоковый комбинат Василько Александру Леонидовичу. Добрый день, уважаемые коллеги. Добрый день, уважаемые ветераны, жители поселка. Здравствуйте, дети. Сегодня великий день в истории нашей страны. И поэтому мы уже 70 лет помним тот большой день, за который пришлось отдать очень много сил. Поэтому мы сегодня собрались для того, чтобы почтить память тех людей, которые, благодаря которым мы сейчас живем и развиваемся. Я вас поздравляю, я вам желаю а, дальшего процветания, мирного неба. С праздником вас! С праздником! Спасибо. Пытался на весне. Thank Слово для привітання надається ветерану великої вітчизняної війни, учаснику двох фронтів Миколі Денисовичу Клименко. Вважаємо ветерани Великої чисто війни, вважаємо жителі нашого поселка і нашої гості. 9 мая наш народ. Все человечество торжественно отмечает 70-ю годовщину Великой Победы над фашистскими агрессорами и японским милитаризмом. Фашистская Германия без объявления войны 22 июня 1941 года торжественно вторглась в пределы нашей Родины. Это была самая жестокая из всех войн, когда-либо пережитым нашим народом, всей нашей Родиной. По решению Совета ветеранов нашего поселка создана была книга памяти, в которой занесены фамилии погибших воинов, а также ветераны, преждевременно ушедшие с нашей жизни, которые были на учете в нашем поселковом совете. Тот, который придет, откроет эту книгу памяти, найдет своих близких и знакомых, тех, кто до своей жизни в боях в Великой Отец войны, и будет хранить ее вечно. Эта книга памяти передана на хранение нашей средней школы поселка Днепровского. По инициативе Совета ветеранов память была установлена номеральная плита которую карбованы имена этих 116 погибших человек в нашей территории Красноярского Советского Совета. Вечная память воинам, в в боях на фронтах отец войны, не вернувшихся в свои семьи. Память о них будет жить вечно. Дорогие участники торжественного дня, сердечно поздравляю вас 70 й годовщины победы Великой Отечественной войне. Желаю вам и вашим семьям здоровья, счастья и мира на земле. Жить и работать под мирным чистым небом. Будьте все счастливы, дорогие участники этого битвы. Господа офицеры, преклоняя пред вами колено. Я хочу помолиться за вас, просто глядя в лицо, Отмолиться за все, что на вашей душе наболело. Помолиться за прадедов, дедов и ваших отцов, За неистовый труд, за мужские надежные плечи, Рідна моя Україна. Я хочу помоліться за вас просто глядя в лицо. Запрошуємо до слова голову учнівської ради дніпровської школи поляковську Софію та ученицю другого класу. Демченко Аріно! Шановні ветерани, воїни АТО, мешканці і гості селища, у 9-й травневий день весняного буйноцвітіння приходить до нас величне свято Перемоги. Вітаю вас зі світлим днем перемоги! Зичимо вам і вашим родинам міцного здоров'я, благополуччя і щастя, квітучих везень під мирним небом на довгі літа. Нехай це величне свято принесе нам мір віру в майбутнє, наповнить серця надією і милосердям та поєднає у спільному прагненні до миру та злагоди. Віримо, що цьогорічний день перемоги слугуватиме гуртуванню та єднанню української нації, додасть наснаги у подальшій розбудові демократичної та заможної держави. Клоняємося вічному вогню, клоняємося доземно всім солдатам, що мріяли дорогу крізь війну. Щоб нам сьогодні мріяти й навчатися, В могилі сплять бійці герої, що віддали життя за те, щоб не було бідної нової Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі. Ти живе між і вистріла Я живу між сном і письмом. Eu С это просто судьба. Офицерские жены на дорожку и сядут, и слеза. Що час не власний над Материнським горем, минають роки, згасає життя матерів, які так і не діждалися своїх синів з війни, благословляла мати сина, а синові 17 літ, Іти на бій за батьківщину, був материнський заповіт. сховала сльози на прощання. на коленах и пальцы торкают гранит, а поруч моя Украина в скорботі и з нею стоит. А зараз протирей Игорь, и службу вічна память. Благословен Бог наш, всегда и пресный, в веки веков. Христос воскрес из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим ограбить живот дарвав. За Тих метроном швидко вкливла хвилина мовчання. Хей, залаєш ми в годину, залаєш ми з годину, сам не знаю, <Sき> де погину, сам не. Память героям войны, чьи имена помнит хмурое небо, поклонимся низко, возложим цветы, тем, кто, увы, не дожил до победы. Вот и ты, ты расплачешься. Закат, нас оставалось только двое Из восемнадцати ребят Как много их друзей хороших Лежать осталось в темноте У незнакомого поселка На безымян Висоті у незнакомого поселка на безмян висоті. Урочистий мітинг з нагоди святкування 70-ї річниці перемоги оголошую відкритим. <рит> свято, это помнить мы должны. Тех ушел, кто безвозвратно с этой проклятой войны. Тех, кто отдал, не жалея, молодую кровь свою, Кто пахал в тылу и сеял, и кормил солдат в бою. Тех, кто вынес испытания несносимых адских мук, я низко кланяюсь перед вашими детьми. Это были пионеры еще, которые дали нам такую возможность, что мы можем прийти поклониться. Те, которые отдали жизнь свою за эту землю. Сегодня ночью, вот когда нас встретили, вот рядом дом здесь семья диких, они для нас уже родные, как и все вы близкие. В 1985 году, даже в 1983, только мы нашли своего отца, благодаря ваших детей. Я не знаю, где то учительница, которая подошла ко мне, положила голос, а вы знаете, говорит, это мои дети писали. Мы приехали, и мать была, брат старших уже нету, ни матери, и брат, и вот мать все время ждала. Ну, любовь есть любовь до того, пока они приехали, мы сюда показали, что отец действительно умер. Его уже нет, он здесь погиб. Она все ждала. А вдруг, а вдруг где-то и есть. Дорогие мои, Верхний Днепровский, очень трудно говорить. Я видел уже две войны. Абхазия и Чечня. Сейчас горит ваша земля. Горит мое сердце. Говорит все, но пока мы живы, пока есть такая молодежь, пока есть такие люди, Украина будет цвести. Я верю в это. Я низко кланяюсь всем, низко кланяюсь тем, которые пролили кровь на сегодняшний день. Будут прокляты те, кто поднимает руку на детей. Когда плачет ребенок, я никогда не спрашиваю, чьи это ребенок. Вы для нас самые-самые близкие, родные. Спасибо. И как бы трудно не бывало, И верен был своей мечте. У незнакомого поселка на безымянной высоте У незнакомого поселка на безымянной высоте Мне часто снятся все ребята Друзья моих военных дней Землянка наша в три наката, Сосна сгоревшая над ней, Как будто вновь я вместе с ними Стою на огне на черте. У незнакомого поселка На безымянной высоте Знакомого поселка на безымянной высоте.